Стаканы с зеленым фрешем опустили мгновенно. Посетители выставки «Дары природы» полезный напиток оценили, но были заинтригованы, говорят, на вкус как киви. Секретный ингредиент раскрыла председатель Совета ветеранов Большой Волги Валентина Пискарева. Оказалось, это и вправду аналог киви, выращенный на грядках в Подмосковье. Это называется актинидия. Она растет у нас в садах. Это вьющееся растение. Оно очень полезное. Из этой актинидии мы делали фреш. И вот всем гостям и самим ветеранам очень нравится такой фреш. Столы буквально ломились от овощей, заготовок и блюд. Если на столе от ветеранов институтской части можно было полакомиться сладким, шарлоткой, вареньем из кабачков, тыквы, то в зоне левобережья предлагали уже основательно подкрепиться. Это сибирские пельмени с редькой. Обычные тесто на пельмени. Редьку в терку натерли, посолили, чуть-чуть маслицем. И вот вам подали с петрушкой, с зеленью. Пирог морковный. Как вот по телевизору борются эти повара, так и здесь. Из моркови клубничкой украсили, замороженной. Уже третий год подряд в Доме ветеранов проходят такие выставки. Несмотря на жаркое сухое лето, дачники Дубны нашли чем удивить. Шутят, для борщевого набора вырастить все удалось. Очень активно принимает участие левый берег, руководитель Финадеева, да? Большая Волга, Пискарева Валентина Михайловна и Тимошенко Тамара Николаевна, председатель институтской части города. Нашли время, и главное, мне нравится настроение. Все очень болеют за свою выставку, все стараются, чтобы она выглядела лучше, чем у других. Члены жюри оценивали дары осени по 5 номинациям: лучший овощевод, лучший садовод, лучший цветовод, чудо природы и блюдо-изюминка. Разглядывали, пробовали, любовались цветочными композициями. Председатель конкурсной комиссии призналась, выбрать лучших было сложно. Из сырой свеклы и салатика, такой хороший в институтской части, Екатерина Никифоровна подготовила. Что еще? Варенье. Варенье необычное из тыквы и кабачков. Я даже, знаете, возьму, потом у нас здесь все вместе мы соберемся, я возьму обязательно рецепт. Я сама выращиваю перцы. Но какие сегодня здесь я увидела и по цвету, по размерам, в общем-то, необычные, и цветы. По итогам конкурса первое место поделили ветераны Левого берега и Большой Волги. Оксана Егоркина, Леонид Ефремов, Константин Козин. Новости Дубны.